Скажи свое мнение про наушники DT770 Pro. Я вообще их не понял. Это идет речь о бардинамиках, блин, извините. Да, и я что-то вообще не понимаю, в чем этот прикол. Ну, я со своей колокольни могу сказать, что это отличные мониторинговые наушники. Для того, чтобы при записи себя мониторить, у них завышен, задран вверх, достаточно сильно, и при практически любом миксе ты себя хорошо ощущаешь. Ощущаешь голос свой, особенно если вот мне надо делать такие штуки. Топ. Вот. Для музыки, для того, чтобы слушать музыку, тем более что-то там корректировать, дерьмо, конечно, редкое.